22 жовтня у Бордичеві почав свою роботу благодійний фонд допомоги українському війську, оберіг 26 Ірина Піскун, яка і створила фонд, зізнається події в Україні потрясли її душу, тому і вирішила, окрім справ бізнесових, допомагати тим, хто несе службу в українській армії. Це і 26-та бригада, і 30-та, і 95-та. Втім, створення фонду пов'язане із ідеєю згодом створити реабілітаційний центр для військових, які пройшли АТО. такой уют хочу создать, европейский центр. Ну, я думаю, что потом будет у них вообще все хорошо. Вот это самое главное, чем будет заниматься этот фонд. Первая цель у меня была именно э, начать проект реабилитационного центра. Вот у меня уже лежат бумаги. То есть мне предварительно сделали. Ой, сейчас такая команда у нас участвует, э, людей, которые помогают мне в этом. И депутаты, будем так говорить, наши областной рады. Есть такой Чигель Михаил Андреевич, который мне сразу привел проектный институт и попросил директора Загладька. Виктором Николаевича я говорю, я тебе очень прошу, сделай проект. Но я сразу говорю, что это будет на первых порах, это вообще бесплатно. Хотя проект стоит миллион гривен. Это на базе Багдышева мая будет, да? Такие да, центры. на базе Штомерской области. Лес, водичка, чтобы они... Я, вот, мое понятие, что солдат должен прийти туда, да, вот... Просыпается солнышко, вода, лес рядом. Когда я увидела вот эти кадры, особенно когда был Еловайск, парад пленных, это вообще у меня как бы сразу возникла мысль. Вот, все делать для того, чтобы эти ребята, когда приходили, возвращались домой. Вот. Тось їм нужна підтримка, їм нужна тепло. Тось будемо ці душі. Бачачи проблеми армії з середини, так як чоловік доньки служить в АТО з березня і вдома побував лише нещодавно. Ірина Піскун переконана, допомога має бути адресною, адже одна справа, коли зібрані речі доставляють в АТО і віддають керівництву, інша, коли солдати отримують її особисто. Второй дивизион, четвертая батарея. Мне звонил вчера старшина и говорит, что вы понимаете, ни одного генератора нету Будет семь блокпостов и нужны генераторы. Хотя да, я понимаю, куда я не обращалась, говорят, мы уже помогали, мы уже делали. Ну, пф, наверное, те, кто остаются тут, мы должны помогать им. В любом случае, идет зима, ребята болеют. И вот он мне говорит, ни одного бронежилета не дали пока. Ребята не одеты, потому что еще централизованно не одевали, хотя вот я говорят, что вроде как бы одели, централизованно не одевали. И конкретно мне каждый вот второй дивизион четвертая батарея, они конкретно мне сказали, вот нам, извините, э, э, дизельные генераторы 7 штук, бензопила три штуки, спальников ни одного нету, именно во втором дивизионе четвертой батареи. Четвертый дивизион, одиннадцатая батарея. Ребята до сих пор сами одеваются. То есть опять-таки не одеты. Вот я говорю, а что у вас там бензопила? Говорит, мы сами купили генератор, мы купили бензиновый, потому что он дешевый, а очень тяжело с топливом. То есть конкретно дизель у них есть, а бензина у них нету. Поэтому вот такие проблемы. Ну и вот только что созванилась буквально 5 минут первый дивизион, первая, вторая батарея. Значит, генератор у них один, допустим, дали на первую батарею. И вот периодически там они как-то меняются. Необходимы просто гармины туристические. Назвал мне Марку. Для чего? Для того, чтобы ребята, когда идут в разведку... А там эти туристические гармины, то есть ориентир на местности, обязательно им надо хотя бы три штуки. И он мне сначала сказал калькуляторы кассы. Думаю, зачем калькуляторы? Когда я начала в интернете искать, где их и как купить, оказывается, это для расчета э, прицелов. То есть они рассчитывают цель и дают уже наводку, и ребята стреляют. Вот это необходимо просто шесть штук. Цена одного такого около двух тысяч. В машинах вообще невозможно находиться. Вот эти машины, говорит, летом была жара невыносимая. И мне э, посоветовали планар. Значит, есть такой м, планар 44D 12 вольт, мощность 4 киловатта. Когда она останавливается в машинах, оно хорошо согревает. Вот дальнебойщики таким пользуются. И э, ребята говорят, конечно, если бы это... вот Було, але один планар стоит 6 дівсот. Мілисталі щод, от я заказала 11 машин у нас. 11 машин це представь, яка сума. Чоловік Ірини жартує, що їй варто було виходити заміж за мільйонера, адже суми на закупку необхідного армійцями йдуть чималі. Втім, родина знаходить шляхи вирішення цієї проблеми, бо не стільки важлива ціна, як якість тих же спальників. Оберіг 26 знайшов українського виробника у Львові, котрий їх шиє із тонкої, але якісної тканини. И когда я отправляю, я отправляю адресно. То есть конкретно каждый солдат, у меня есть поименно все, получают то, что вот люди передают. У нас так, если человек дает деньги, было такое, что вот пришел бердичевлянин, Саша Майданович дал мне деньги, я тут же, как раз заходят ребята с АТО, я не могу безразлично к этому относиться, Допустим, кому щось дарю, щось покупає. Ну пок по той ціні, по якій ми приобретаємо те. Я пані Ірина пригадує, як до її магазину спортивних товарів зайшов хлопець, який дочекався ротації і вирішив сам придбати собі необхідне на фронті. Можливості простого солдата змусили від дечого відмовитися. Та пішов боєць повністю укомплектований. Бо на переконання фонду така допомога має бути. Я якби могла, я б душу цим ребятам віддала. Честное слово. Потому что я вот не могу. Я просто смотрю на это все, я же говорю, у меня всегда перед глазами то, что вот э, приехал муж моей дочери, больной. Я его сразу крчу, говорю, вот, надо положить, это ж бронхит в тяжелой форме. А он сказал, говорит, не останусь, даже не говорите. Вот я ему, допустим, делаю уколы, все, и вот в субботу он уезжает назад. Хоча я розумію, им бліндажі, вони не в палатках, вони от землі набросали листя, вони там сп'ять в спальниках. Долучатися до об'єднання з іншими волонтерами оберіг 26 не планує, адже вважають тут у кожного своє бачення допомоги і свої відомості про потреби війська. Прикрий випадок з одним із волонтерів остаточно переконав Ірину Піскун у цьому, намагаючись закупити для армійців термобілизну, їй довелося дізнатися про цікаву схему. Міноборони закупило такі комплекти. А їхнім розподілом по Україні займається одна з волонтерів. Коли подзвонили до цієї жінки, почула, а ви купити хочете? Ірина Піскун не розуміє, як взагалі можна купляти те, що вже куплене державою. Давнучі поки я все це делаю за свои деньги, стараемся их одеть. Но очень большую помощь, я вот хочу сказать, что мне помог Святослав Пескун, наш земляк. То есть я к нему обратилась, что ребята мерзнут в блиндажах, и он буквально ну, в течение пяти минут было принято решение, что он перечислил деньги на фабрику, где изготовляют спальные мешки, хорошие спальные мешки. И вот 70 спальных мешков было отправлено в первый дивизион нашей 26-й бригады. Первый, второй батальон сейчас все спят тепло. Ребята звонили, очень хорошие спальные мешки. То есть зимние спальные мешки. Когда я начала с мамами общаться, самое главное, чтобы было тепло солдат, да, вот в тепле он был, правильно одеться. И когда я звоню куда-то на фирму и прошу, говорю, я вас очень прошу, пожалуйста, поучаствуйте с нами. Я говорю, потому что вот мы ребятам должны, там было 30 человек, тот же второй дивизион, 4-я батарея. Надо было 30 комплектов, перчатки, под зад у них такие идут специальные сидушки называется, которые они садятся и с с обратной стороны под то есть чтобы они не простудились. Это я закупила за свои деньги. То есть 30 человек. Я купила на локотники, на коленники, это им надо было обязательно, и передала вот ребятам, куда к фирме обращаюсь. Говорю, вы можете хоть чуть-чуть сбросить, чтобы обязательно, то ли волонтеры у меня закупали. То есть куда бы я ни обращалась, я нахожу поддержку.